Сегодня я решила сделать небольшой подкаст и рассказать вам про двигательный конфликт. То есть речь идет о психосоматике заболеваний, которые связаны именно с двигательным конфликтом. То есть двигательный конфликт – это когда что-то связанное с движением, ногами, например, да, или мы не можем двигаться, у нас какие-то повторяющиеся движения. То есть это, как правило, бывает, например, когда у человека возникает тремор в том числе. А у каких заболеваний бывает тремор? Вспоминайте. Это, например, болезнь Паркинсона, да? Есть еще другие заболевания, связанные с тремором. Их огромное количество. И поэтому мы будем говорить, они в общем как бы одним словом называются заболевания, связанные с именно двигательным конфликтом. Вот. Ну, я хочу, например, упомянуть, что как-то у меня была такая клиентка, у которой тоже было заболевание, связанное с двигательным конфликтом. И расскажу коротко, какая у нее была ситуация. Какая у нее была ситуация. Значит, дело в том, что у нее мы ушли далеко-далеко в детство. Оказались, буквально ей было годик-два, полтора, скорее всего, насколько я помню, когда она маленьким ребеночком перенесла сильный шок, связанный с конфликтами между родителями. Как правило, это всегда бывают конфликты между родителями. И далее, на протяжении всего детства, всей юности и молодости у нее на глазах разворачивался конфликт между родителями. То есть, представляете, то есть это не конфликт, который, может, бывает какая-то ситуация, которая произошла один раз, два раза, ну, может быть, три раза, ну, в течение дня, может быть, недели, ну, даже месяца, да, а тут практически все детство, молодость, и, ну, понимаете, да, очень-очень долгое время, на протяжении 18 лет, пока она не вышла замуж. То есть она очень рано вышла замуж, именно для того, чтобы убежать из семьи, вот из этого бесконечно продолжающегося конфликта родителей. Понимаете? И вот у нее с возрастом, то есть это не развивается мгновенно, это развивается с возрастом, понимаете? Потому что наш организм настолько сильный, настолько гибкий, настолько приспосабливаемый к разным ситуациям, да? Поэтому он развивается постепенно, то есть одна ситуация, потом другие ситуации, когда отец был очень абьюзивный по отношению и к матери, и к детям, понимаете? Затем еще какие-то ситуации возникают, и вот тогда раз и включается этот конфликт. Почему он двигательный? Потому что у человека развивается тремор. У кого-то это будут трястись руки, например, у кого-то голова будет трястись вот так мелкой дрожью, да, у кого-то еще что-то будет трястись, может, все тело будет трястись, понимаете? Почему это возникает? Вот и вот здесь как раз вот этот случай как хороший пример, потому что она жила вот в этой ситуации, из которой она не могла убежать. Она очень хотела бы, она хотела, да, ее избежать, потому что постоянный абьюз, но как ребенок она не могла никуда деться. Куда она денется? Куда она убежит из дома? Куда она может уйти из дома? Понимаете? И вот эта невозможность, да, изменить ситуацию и при этом находиться в ней, вот вызывает вот этот двигательный конфликт. Человек как бы хочет уйти, но не может уйти. Понимаете, и как бы человек и вперед, назад. Отсюда вот этот тремор возникает, понимаете? Вот этот
неразрешенный двигательный конфликт. Это вот как, знаете, а, просто вот как бы вот, ну, заевшая пластинка, да, которая остается на месте и не может дальше играть, понимаете? И тут это психосоматика. То есть врачи, что врачи? Ну, что врачи могут назначить? Ну, назначат какие-нибудь лекарства, сильно действующие, а, которые отразятся на почках, на печени в первую очередь, и тем, в общем-то, очень плохо скажется на здоровье человека в целом. Я вот вспоминаю такой случай. Кстати, вот у этой женщины, у нее диагноз был эссенциальный тремор. Эссенциальный тремор. Вот такой диагноз красивый ей поставили а, врачи. И при этом их лечение ей никак не помогало. Я хотела бы привести тоже из своего, так сказать, опыта, да. Когда я еще работала в Америке, у меня была знакомая, у которой была, ну, я не знаю, как-то у нее какой был точный диагноз, но похоже, как будто болезнь Паркинсона, да, потому что у нее тряслась голова очень сильно и тело очень сильно. Ну, в общем, невозможно было, в общем, и руки, по-моему, ее тряслись. Вот, она вся тряслась, короче. Вот такая очень, на нее было тяжело смотреть, она вся тряслась. Вот. И врачи ей сделали операцию, казалось бы, очень успешную. Они вшили чип где-то вот в области черепа, где-то вот сзади какой-то чип, который каким-то образом остановил этот тремор. То есть она больше не тряслась. Представляете, как супер. Какая медицина, действительно, она может ам, ам, сделать огромный прогресс и облегчить жизнь человека. Но она перестала трястись, но у нее отнялись ноги. То есть она перестала ходить. До этого она ходила, по крайней мере. Ну, может быть, там, не помню, честно говоря, не то костыли у нее были, не то палочка, да. Ну, ходила, все-таки ходила она. Но после вот этого вживления чипа она перестала трястись, но вот зато у нее отнялись ноги. То есть она вообще сидела в инвалидном кресле. Не знаю, что лучше. Или все-таки ходить и трястись, или все-таки не трястись, но сидеть в инвалидном кресле. Понимаете? Вот тоже двигательный конфликт. Она вообще перестала передвигаться ногами. Вот это двигательный конфликт. И что? Болезнь Паркинсона развивается, когда человек хочет изменить ситуацию, он в ней застрял, и он не может двигаться в какой-то вот такой жизненной ситуации, он не может изменить. Он хочет изменить свою жизнь, он хочет выйти из этой ситуации, но не может. И вот тогда развивается вот эта болезнь. Вот. И, естественно, врачи, что они делают? Вот такие операции, они лечат с помощью всевозможных лекарств, но никто не спрашивает, а что случилось? Что за ситуация, из которой ты не можешь вылезти, не можешь избавиться? Вот. И как вот этот пример моей клиентки с таким интересным диагнозом эссенциальный тремор. Вот такая у нее была ситуация в жизни, из которой она не могла вылезти до 18 лет, пока она не убежала из дома, выйдя замуж. Вот. И еще, выйдя замуж, там, возможно, тоже были всевозможные конфликты, о которых она мне не рассказывала. То есть она говорила, у меня все прекрасно. Понимаете, такие люди, они не хотят признаваться. Они, ну, конечно, никому неприятно сказать, у меня проблемы теперь с мужем. Хотя, если вы хотите все-таки решить свои вопросы со здоровьем, нужно просто рассказать факты, да, потому что без них я не смогу. Это раз, во-первых. А во-вторых, нужна мотивация, потому что если человек не мотивирован и не будет делать дальше практики или там проработки, работать над собой, то ничего, моя проработка не поможет. Моя проработка – это просто
для того, чтобы человек осознал, что у него за конфликт и почему он возник. Вот и все. А дальше работайте сами. Вот. И далее, очень важный третий пункт – это вера. То есть если человек не верит, что он сам может себя исцелить, то есть он думает, нет, да как же, я же не смогу себя исцелить. Да мне лучше пойти к врачам и что-то там выпить, да, потому что просто легко и ничего не надо делать. Взял и выпил таблетку, например, да, или там пошел на операцию, тебе что-то отрежут, понимаете, то есть тебе ничего не надо делать. Вот. И человек не верит в себя, он не верит в себя, потому что он настолько неосознанный, он считает свое тело просто механизмом. Он не верит, что его тело одушевленный предмет, а не просто механизм, понимаете, который можно что-то там починить, да? То есть где психика никак не связана с этим механизмом. А вот как раз-таки психосоматика говорит наоборот, что наше тело – это не просто тело, оно в связке с психикой и душой. Это одно целое. И нельзя отрезать одно от другого. Понимаете? Если мы просто лечим тело, как это делают современные врачи, то что мы получим? Что мы получим? Мы сядем в зависимость от лекарств, например. Или, понимаете, да? Но мы не излечимся. Это временное решение, понимаете? Потом вам скажут, о, у вас там, оказывается, еще что-то появилось, потом еще что-то появилось. А потому что лекарства, знаете, дают побочные эффекты, к сожалению. Эти лекарства, они не волшебная таблетка. Вот. И пока вы не разберетесь с психикой, ничего не поможет. Никакие лекарства не помогут. Пока вы не поймете, что тело оно еще плюс физика, и плюс психика, и плюс душа, понимаете? Тело, оно как бы не отдельно от психики, от головы нашей, от нашей души как-то, оно не живет отдельно. Оно все вместе. Это вот триединство. Их называют триединством тела, психики и души. И нельзя одну лечить. То есть кто-то лечит там только психику, психиатры, кто-то лечит только тело, там всякие терапевты, хирурги, а кто-то там лечит, ну там, я не знаю, ну душу как душу лечит, может быть, да, но лечить отдельно одно от другого невозможно, это мы одно целое, да, тело, оно связано с нашей головой, да, психикой, а все в целом мы как бы имеем душу какую-то, вот, и поэтому как-то вот надо это понимать все-таки. И надо поверить в то, что мы, когда мы понимаем вот это триединство, то есть мы понимаем, что, оказывается, у нас есть душа, оказывается, эта душа, она где-то там соединяет нас с чем-то таким божественным. И вы знаете, оказывается, мы обладаем какой-то такой вот силой и каким-то таким божественным даром исцеляться. Вот пока мы это не поймем, мы не сможем, понимаете, исцеляться, а будем ходить к врачам и пить всю жизнь какие-нибудь таблетки, вот, и бить от чего-то. Поэтому, опять-таки, если вы хотите стать осознанными, научиться понимать свое тело, а это дается не каждому, потому что понимать наше тело и вообще даже понимать, что хочет душа, да, и понимать собственную психику, свои эмоции, отношения, восприятие мира не у всех есть, понимаете. Многие, как биороботы, связывают себя со своими мыслями, со своим умом. Вот там подумал что-то, меня так-то зовут, я так-то, там так, такой-то, такой-то, и значит, там это я. То есть я, ну что, и при этом не знать, не понимать тело, не понимать свои, не уметь контролировать свои эмоции, не уметь управлять своими эмоциями, управлять своей жизнью, не уметь понимать голос души. Ну, в таком случае вы такой человек неосознанный. Назовем его биороботом, иначе, ну, это самое удачное название. Мы все биороботы, мы все, потому что наше тело
в основном работает именно как а, такая вот автономная система. То есть мы дышим, мы перевариваем, мы размножаемся, мы там что-то делаем, системы все работают, выделительная, кровеносная, все без нашего, так сказать, вмешательства. Поэтому мы биороботы, да, но надо понимать, почему возникают те или иные конфликты в нашем теле. Они не просто так возникают, а именно в ответ на наши психические переживания, в ответ на, понимаете, вот именно вот это все цельное, понимаете, мы не просто биотело, это прекрасное биотело, которое биотело, да, я называю, которое с одной стороны животное, и с другой стороны духовное, понимаете, это очень сложный комплекс, да, и, к сожалению, нет, нам не дали при рождении инструкцию, не дали инструкцию, как пользоваться телом. Так, вот здесь кнопочка – это тело, вот тут кнопочка – это психика, здесь кнопочка – это душа. Понимаете, нам не дали инструкцию, нам не объяснили, как пользоваться этими нашими, так сказать, всякими вот этими компонентами. И каждый сам должен в этом разобраться. Но, слава богу, есть такие курсы, как по психосоматике, как по родологии, например. Есть такие школы, как наша школа психосома сердца. И я вас приглашаю на эти курсы. Приходите, познакомьтесь со самим собой, со своим телом, как управлять своими эмоциями, как создавать свою жизнь, как выходить из родовых программ и многое-многое другое. Приходите, получайте знания. Это так классно. Жизнь на самом деле прекрасна. Надо каждый день радоваться своей жизни. Каждый день это путешествие, прекрасное путешествие. Каждый день это прекрасное приключение. Поэтому каждый день у нас есть возможность изменить свою жизнь. Каждый день у нас есть миллион всевозможных а, возможностей, которыми надо уметь пользоваться, которыми надо уметь, вот как кнопочками нажимаешь, как вот музыкальный инструмент, да, игра на пианино, например, нажимаешь на клавишу, да, и ты знаешь, какой будет звук. А вот когда нажимаешь на несколько клавиш, появляется музыка, какая-то мелодия. То же самое и получая знания, мы учимся создавать эту прекрасные сценарии нашей жизни. Поэтому вот такой сегодня был подкаст про двигательный конфликт. И каждое заболевание, каждый симптом, они имеют какую-то именно психологическую причину, от чего они возникают. Если будут вопросы, вы можете под этим видео написать свои запросы. Также я делаю консультации индивидуальные, бесплатные. Когда вы мне напишите, то мы с вами договоримся, в какой день с вами встретиться. То есть я не делаю какой-то конкретный день, я отвечаю на ваш запрос, консультацию, и мы с вами договоримся в удобный день и в удобное время.